Приехали в компанию Агротек. Настало время, когда мы подбираем себе трактор. Посоветуйте, пожалуйста, нам трактор. Привезли сюда наши ротационные бороны. Две штуки. Очень крутой агрегат. Я думаю, что он очень-очень взорвет рынок. Никто еще такого не делал. Всем привет! С вами снова команда компании Аверсагра. Хочу начать это видео с вопроса Как вы думаете, с чем лучше всего сочетается трактор Джондир? Правильно, с техникой Версагра. недалеко от нашего производства в городе Днепропетровск, ближе в сторону Подгороднего, есть компания Агротек, они официальные дилеры бренда Джондир. У них здесь есть тракторы, комбайны, опрыскиватели. Плюс через дорогу у них есть небольшой парк бэушной техники этого бренда, которую они восстанавливают. Ребята, благодаря вам, благодаря вашей поддержке, что вы нас поддерживали, выбирали нас, наш бренд, который помогает вам реализовать все те необходимые операции в поле, чтобы получить урожай. Теперь настало время, когда мы подбираем себе трактор. Для демо показов наших агрегатов, чтобы привести агрегат и пробовать его не на вашем тракторе, а на нашем. Не всегда есть возможность просто в хозяйство выделить трактор необходимой мощности, либо еще что-то. Мы решили приобрести себе э, личный трактор. Ребята, посоветуйте, пожалуйста, нам трактор в районе 200 сил. Какой-то модели джандиром посоветуйте, кто на каких работал, какой трактор более универсальный, более подходящий, более оптимальный под какие-то определенные условия. Нам нужен максимально универсальный трактор в районе 200 сил, который влезет в наш DAF с прицепом, с манипулятором, чтобы мы могли выгрузить трактор, выгрузить агрегат, который привезли. Пишите обязательно в комментариях. Также мы тут для вас. Отснимем, на этой площадке мы привезли сюда э, наши ротационные бороны, две штуки. Одна ротационная борона это 6,1 метр евро, а вторая новинка, такого еще никто не делал. Это наше уникальное изделие, уникальное творение. Сейчас мы вам покажем и подробно расскажем о всех плюсах этого нового изделия. Вот наша новая малышка, новая модель в нашей линейке ротационной бараны. Уже есть в списке госкомпенсаций 25%. Сейчас покатаем наши новые изделия здесь на площадке, за что очень большое спасибо директору компании «Агротек». Бондаренко Роману Евгеньевичу, спасибо вам большое за то, что дали нам в тест-драйв два трактора, дали возможность поснимать не у себя в цеху этот агрегат, а на площадке, здесь очень круто. Итак, вот наша новая малышка, очень крутой агрегат, я думаю, что он очень-очень взорвет рынок, такого не было никогда, никто еще такого не делал. Барана ротационная 12 метров. Как она складывается? Это крыло складывается на это и, и потом в итоге поднимается наверх. То есть вы 12 метров, у нее ширина в транспортном меньше 3 метров, ну 3 метра. Очень крутое изделие получается, очень практичное. И необходимый трактор под нее 110-160 лошадиных сил. Итак, вот один из узлов, который отвечает за складывание крыла. Здесь выполнено довольно-таки мощно. Посмотрите, какие стоят здесь гидроцилиндры, какие пальцы стоят, на чем все держится, какая толщина металла. То есть здесь все выполнено таким образом, чтобы конструкция была максимально простая, прочная и, соответственно, надежная, что все веками у вас работало. гидрошланги мы не меняли, здесь также австрийская компания поставщик э гидрошланг, очень надежные гидрошланги, которые у вас на солнце с возрастом от перепада температур у вас не пересыхают, не трескаются. Практи... Ну, очень надежные ребята, показывают себя очень круто. Гидравлики мы новый велосипед не придумывали. Это, наверное, не нужно. Лишний. Вот, пожалуйста, подключили к трактору. Тут максимально простая система. Входы, выходы, возвратка, гидроцилиндры. Все. Стойки мы... Использовали здесь свои, мы ничего не меняем. Вот у нас также самая гнутая стойка с цельно оттянутой трубы профилем 50 на 50 толщина стойки здесь 5 миллиметров для кого-то эта информация очень важна пружины мы здесь поставили как в стандартных наших ротационных боронах 8 миллиметров регулировка все остается по-прежнему этот агрегат уникальный своим складыванием то что это навесная барана 12 метров она складывается, она очень удобна в транспортировке с точки А в точку Б. Вес этого агрегата чуть менее 3,5 тонн, там 3-4 с копейками. Рабочий орган здесь наборной, классический острый зуб. Я говорил, что ротационку мы везем в Европу. А, поэтому такие вот требования к навесному агрегату в транспортном положении, она не должна выходить за пределы 2,9 метра. А, здесь все по классике. Два подшипника СКР закрытого типа закрыли дополнительно пыльником. Обратите внимание, какой формы пыльник. Кто выбирает ротационную борону, смотрите на вот эти пыльники. Есть другие производители делают пыльник немного по-другому, без вот этой вот такой вот завернутой шляпки и крепят на саморезы. Через гектар 200-300 в местах, где не крепится пыльник, отходит и туда забивает все что только возможно. Забиваться туда забивается. Мы сделали такую шляпку, втулки здесь из композитного материала, на качалке они будут ходить у вас не одну тысячу гектаров, какие подшипники. Рабочие органы уже много раз рассказывали, рассказываем, делаем сами. Рабочую часть зуба мы дополнительно проводим термообработку, чтобы ресурс увеличить. Секции по умолчанию мы выставляем таким образом, чтобы между колесами, между было 11 сантиметров, 110 миллиметров. Можно сделать меньше чуть-чуть, можно сделать чуть больше, от этого, естественно, зависит количество стоек, но Регулируется очень просто. Два болта отпускаются, секция двигается, как вам удобно. Один болт и внизу второй болт. И подвигается. Также мы не забыли сделать вот такую вот конструкцию. Это мелочь, но я думаю, приятно. Когда вы ее храните в транспортном, естественно, на чем она стоит? На опорах. Вынесли, сделали их съемными, вдруг что? подписывайтесь на наш канал. Обязательно напишите, пожалуйста, в комментариях, как, на какой трактор нам обратить внимание для демо-показов. Пишите, что вы думаете про вот этот агрегат. Взяли бы ли вы его себе бы под 160 лошадиных сил? Или бы брали бы под более мощный трактор? У кого нет в хозяйстве ротационной бараны, звоните нам, мы обязательно вам привезем. Можем даже несколько штук привезти. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи, больших вам урожаев. Пока-пока.